Здравствуйте, дорогие друзья. Я песню, которую сейчас буду исполнять, написала в честь рождения замечательного человека Бориса Феофанова, кавалера ордена Александра Невского. Он до сих пор, несмотря на свой возраст, 98 лет, он является членом этого клуба и продолжает как-то общаться, ходить на концерты и что-то делать, и проявляет очень большую заинтересованность в воспитании молодого поколения. А человек, он замечательный, человек необычный, несмотря на, казалось бы, такой большой возраст, он очень обаятельный человек, очень какой-то светлый, с прекрасной душой. Я у него была в гостях благодаря Сергею Петровичу Кузионову, и он принимал нас, один живет, как доброжелательный хозяин. Стол накрыл, и у нас была такая замечательная беседа. Вы знаете, иногда встречаешь людей, и там, не знаю, 50-40 лет, и от них не веет этой энергетикой, которая веет от Бориса Феофанова в его возрасте. И я хочу передать ему привет и поздравления с его рождением. И вот песню исполню сейчас в честь его на слова поэта Новикова. Родился зимой в Петрограде, где свежил на родной маховой. Стать курсантом мечтал на параде, прошагать в их шеренге лихой. Артиллерию год изучал ты, но вмешалась в учебу война. Было страшно немного в начале, когда вскрикнула вдруг тишина, накрывая огнем ураганным, били пушки фашистов твои. Шел в атаку Борис Феофанов, батареей командовал пли. Ты отважно с врагами сражался, Днепр форсировал западный бух, командиром и бесстрашным считался и не выронил флаг свой из рук. Ты покрыл себя воинской славой, честь старался свою не терять, защитил в битвах нашу державу и победу твою не отнял. Твою не отнять. Много лет с той поры пролетело, только с возрастом воин не сник, и по-прежнему словом и делом в клубе радует нас фронтовик. Не стареют душой ветераны той священной народной войны. Будь здоров, фронтовик Феофанов, пусть года будет счастьем полны. Радость дарит, пусть жизнь неустанна, сердце ритм не сбивается твой. Будь здоров, наш земляк Феофанов, с днем рождения тебя, дорогой. Будь здоров, наш земляк Феофанов, с днем рождения тебя.
Ну, вот такая песня получилась.